сентябре 1971 года в техасской детской больнице Хьюстона родился мальчик по имени Дэвид Веттер. Уже на мгновение после рождения стало очевидно, обычный путь материнской радости здесь усложняется из-за угрозы для жизни маленького человека. Врачи поместили новорожденного в стерильный бокс, компактную, но футуристическую капсулу, рассчитанную на защиту от микробов и вселившуюся в историю как дом ребенка на многие годы. Этот момент стал символом того, как наука и медицина той эпохи пытались совместить стремление к спасению с необходимостью минимизировать риск заражения. В последующие десятилетия образ Дэвида, мальчика в пузыре, превратится в силуэт легенды, вокруг которого возникли фильмы, научные дискуссии и общественный диалог о границах медицинского эксперимента над детьми и роли семьи в таком процессе. Предыстория началась задолго до появления трехлетнего сюжета вокруг Дэвида. У родителей Кэрол Энн и Дэвида-старшего уже была дочь, и невесть, какое предчувствие счастья переплелось с тревогой. После рождения второго сына врачи поставили страшный диагноз – тяжелый комбинированный иммунодефицит. Для медицинской практики того времени это был приговор. Иммунная система новорожденного не могла противостоять инфекциям, и даже незначительные микробы могли стать фатальной угрозой. В те годы современные методы лечения еще не существовали в полном объеме, и врачи, родители и сами дети жили в условиях сомнений и опасности. Поначалу судьба их первого сына оказалась трагичной. Он прожил лишь 7 месяцев. Это стало уроком для всей семьи. Вероятность повторной утраты при рождении мальчика с тем же диагнозом была около 50%, в то время как девочка, если бы родилась здоровой, стала бы носителем болезни. Такова была суровая реальность того времени. Границы возможностей медицины и ответственности родителей перед будущим ребенком вынуждали к вынужденной жесткости и осторожности. Однако риск и отчаяние не остановили мечты родителей. Веттеры верили в развивающуюся технологию трансплантации костного мозга и видели в ней единственный шанс на более крепкую иммунную систему в будущем ребенка, если он родится с тем же диагнозом. Врачи заверяли их, что донором костного мозга может стать их дочь, Кэтрин Ташем, старшая сестра, которой на тот момент было около 4 лет. Эта версия давала семье повод продолжать борьбу и веру в то, что наука может превратить трагедию в путь к новому будущему для их детей. Кэрол Энн и Дэвид-старший решили на новую попытку. Безусловный акт любви и веры в лучшее будущее. Еще до рождения третьего ребенка врачи сообщили семье: у них будет мальчик, родившийся с тем же диагнозом. 21 сентября 1971 года медицинские специалисты приняли решение создать для Дэвида-младшего особую стерильную зону. Стены родильного отделения были вымыты до блеска, окна закрыты, а персонал фашмат в тишине, чтобы минимизировать риск заражения. Спустя всего 30 секунд после рождения малыша его поместили в воздухонепроницаемый пластиковый пузырь. Родителям запретили даже близко подойти к сыну. Этот момент стал символом той эпохи, когда медицинские технологии позволяли сохранять жизнь ребенка, не подвергая его контакту с внешним миром. У меня не было слов, я просто смотрела на него и плакала, когда Дэвида поместили в бокс, впоследствии рассказывала Кэрол Энн. Эмоциональная цена такого решения была огромной, но родители видели в этом шаге шанс на спасение и возможность будущего, которое еще предстоит построить. План лечения, разработанный доктором Рафаэлем Уилсоном из больницы Святого Луки в Хьюстоне, был радикальным и смелым.
Он предполагал защитить новорожденного от инфекций во второй утробе, особой замкнутой среде, где иммунная система ребенка могла развиваться без воздействия внешней микробной среды. Этот подход по замыслу врача позволял выиграть время для трансплантации костного мозга и восстановления иммунного ответа организма. До этого Уилсон уже проводил подобные эксперименты, но только на мышах. Применение на человеке означало переход на новый уровень риска и ответственности. Донором для Дэвида-младшего должна была стать 4-летняя сестра, Кэтрин. Однако самые ранние результаты были тревожными. Исследования ДНК выявили несовпадение между ДНК сестры и организма Дэвида, что означало невозможность использовать Кэтрин в качестве донора. К тому же редкие генетические особенности детей могли затянуть поиск совместимого донора на неопределенное время. В этом контексте надежда на семейный донор стала сильнее, чем когда-либо, и создала необходимость пересмотреть стратегию лечения. Первый дом мальчика и его пузырь были не просто медицинской установкой, а сложной инженерной системой. Размеры клетки 1 на 1,5 метра, источник воздуха, фильтруемая система, что позволяло поддерживать стерильность и жизненно важные показатели. В начале пути пузырь казался временным решением, однако со временем он превратился в целый модуль, состоящий из 3 герметичных отсеков, который оставался домом Дэвида на годы. Родители могли касаться сына только через толстые неопреновые перчатки, впаянные в каждую камеру пузыря. Позже подобный бокс был установлен и в их домашнем доме, чтобы мальчик не только жил в больнице, но и в их доме, но и имел шанс на развитие в более близкой к обычной среде. Вся повседневная жизнь мальчика, воздух, вода, еда и одежда должна была быть стерилизована и доставлена внутрь через систему воздушных шлюзов. Это был не просто режим. Это был образ жизни, где каждое действие намеренно и точно подчинялось задаче выживания. В последующие годы врачи изучали Дэвида под увеличительным стеклом, пытаясь понять тонкие механизмы иммунной системы и найти возможность избавиться от болезни. Именно в этот период мальчик стал подопытным участником научных экспериментов, которые в дальнейшем повлияют на мировую медицину. Однако, несмотря на длительную изоляцию, Дэвид оставался жизнерадостным ребенком. Врачи и родственники описывали его как счастливого и любознательного, с искрами юмора и неподдельной энергии. Но отмежевание от мира начинало давить все сильнее. Когда Дэвиду исполнилось 4 года, НАСА предложила мини-скифандроидный скафандр, который позволял бы мальчику выйти за пределы пузыря и почувствовать солнечный свет на лице. Это казалось шагом к нормальной жизни, к реальной экспозиции в мире. Однако к тому времени Дэвид уже привык к своей клетке и был слишком напуган выйти наружу. Врачи и мама с папой сумели уговорить его, чтобы он попробовал надеть скафандр. Но из-за сильного страха эти попытки оказались неудачными. Всего 6 выходов за все время. Скафандр давал детям шанс увидеть мир, но для Дэвида он стал новым источником тревоги. После первого выходного опыта он столкнулся с контрастом между жизнью внутри пузыря и обычной жизнью за его пределами. Посещение города, школа, кинотеатры – все это вызывало глубокое противоречие внутри мальчика. Ему стало ясно, что обычный мир отличается от той изоляции, в которой он прожил почти всю жизнь. В первые годы Дэвид никогда не задавался вопросом, почему он оказался в пузыре. Для него было обычным делом, когда я держала его в черных перчатках. Но со временем его потребности росли, ему было тесно в этой клетке. Позже рассказывали мама и другие члены семьи. Летом ситуация обострялась. Он видел детей на улице,
кувыркающихся на траве и катящихся на велосипедах, и чувствовал горечь от того, что сам не может участвовать в этом мире. Эти мысли окрашивали детство Дэвида в смешанную гамму чувств, от радости к надежде до грусти и отчаяния. Сама история приобрела новый поворот, когда к 9 годам в семье и у врачей возник вопрос, найдут ли они путь к выходу из пузыря. В этот момент группа исследователей из Бостона объявила о новом методе трансплантации несовместимого костного мозга, который мог бы расширить круг доноров и повысить шансы многих пациентов на спасение. Это событие вселило надежду, что сестра Кэтрин может снова стать донором, теперь уже не как длительная и непредсказуемая перспектива, а как реальная возможность для спасения брата. Рано утром 21 октября 1984 года врачи начали первый этап операции. Время шло, и первые признаки стабильности во вселенной Дэвида действительно возникли, и казалось, что путь к выздоровлению открыт. Но затем произошли непредвиденные осложнения. Постепенно жизненные показатели мальчика ухудшались, и ради спасения жизни его извлекли из пузыря. Это был критический момент. Решение остановиться внутри стерильной системы или рискнуть и выйти в мир наружу, где могли подстерегать инфекции. 7 февраля 1984 года Дэвид впервые оказался без защиты своей капсулы, и эта веха стала поворотной в судьбе всей операции. 15 дней спустя, 22 февраля, мальчик впал в кому, и через несколько часов, по словам его матери, они попрощались с ним. Впоследствии стало ясно, что костный мозг Кэтрин носил спящий вирус, который провоцировал развитие рака у Дэвида, лимфомы Перкита, и стал причиной его смерти. Это трагическое завершение стало важной страницей в истории медицины, но его смысл выходит далеко за рамки личной трагедии родных. Во-первых, ученые получили важнейшие выводы о роли вирусов в онкологических процессах, а также о взаимосвязи донорских клеток и иммунной системы реципиента. Во-вторых, опыт лечения тяжелых иммунодефицитов привел к повышению эффективности костно-мозговых трансплантаций. Сегодня доля успешных операций среди детей с тяжелыми формами иммунодефицитов существенно выше, чем десятилетия назад. Эти достижения не сводятся только к статистике, они формируют основу для будущих протоколов, этических норм и регулирования клинических исследований, подталкивая регуляторов к более строгой защите прав пациентов и более глубокому информированному согласию родителей. История Дэвида стала уроком для всего медицинского сообщества. Она подчеркивает необходимость баланса между стремлением к прорывам и гуманностью по отношению к маленьким пациентам, их семьям и их реальным жизненным историям. Фильмография и культурное влияние. История Дэвида Веттера нашла свое отражение в кинематографе и массовой культуре. Фильмы, такие как «Под колпаком», «Shattered by the Box» и шоу Трумана «А позже парень из пузыря» и другие проекты перенесли на экран драму жизни внутри стерильной камеры. Эти картины стимулировали общественные дискуссии о правах пациентов, о границах медицинской этики и о роли семей в судьбах детей. В кинематографическом сознании эпохи образ Дэвида стал символом того, как наука, техника и человеческие чувства пересекаются в одном жизненном пути. Путь, где любовь семьи, постоянство врачебной команды и риск научного прорыва соединяются в попытке дать человеку шанс на полноценную жизнь. Наследие. Что важно помнить из этой истории? Прежде всего, даже самая трагическая история учит нас тому, что научная мысль не существует в вакууме. За каждым экспериментом стоят люди, родители, дети, врачи, исследователи, чьи жизни переплетаются в одну общую миссию –
понять, как жить и как помогать тем, кто особенно уязвим. Уроки Дэвида продолжают жить в практике костно-мозговых трансплантаций и в этических стандартах клинических испытаний, которые регламентируют информированное согласие, мониторинг доноров и защиту детей-участников экспериментов. История мальчика в пузыре напоминает всем поколениям медиков и ученых о цене прогресса и о том, что настоящая ответственность – это не только техника и результат, но и уважение к человеческому достоинству, к жизни каждого пациента и к человечности, которая должна сопровождать каждый шаг медицины вперед. Таким образом, несмотря на трагический финал, вклад Дэвида Веттера в науку остается значительным. Его история стала примером того, как смелые исследования, продуманная этика и поддержка семьи могут двигать медицину вперед, спасая жизни и вдохновляя на будущее открытия. Мальчик из пузыря напоминает нам: прогресс возможен только тогда, когда наука идет рука об руку с состраданием к тем, чья судьба зависит от того, как быстро и как ответственно мы сможем применить новые знания к реальности человеческого существования.